Привет, друзья! Сегодня разбираемся с тем, как звучит гитарная струна. Как мы это будем делать? Во-первых, вспомним, что такое звук как физическое явление. Во-вторых, рассмотрим особенности звука, который порождается гитарной струной. Оказывается, их немало. В-третьих, послушаем обертоны и поэкспериментируем с обертоновой окраской звука. В-четвертых, поиграем в флажолеты, поймем, что это такое. И, наконец, в-пятых, исследуем явление резонанса и поймем, как оно может влиять на музыку. Как видите, тем много, поэтому в описании к видео приведены ссылочки на каждую тему в отдельности. Поехали! Давайте вспомним, что такое звук. Вот вы щипнули струну, она начинает колебаться и создает вокруг себя периодические сжатия и разрежение воздуха, который распространяется фронтом во все стороны от источника. Такой эффект называется звуковой волной, и от источника звуковая волна по воздуху распространяется со скоростью примерно 340 метров в секунду. Это значит, что если вы увидели молнию и успели медленно досчитать до 3, прежде чем услышали гром, то громовержец промахнулся по вам примерно на километр. Несколько слов о восприятии звука человека. Сжатие и разрежение воздуха, дойдя до уха слушателя, расшатывает в нем барабанную перепонку, сигнальчик с которой по нервным волокнам поступает в мозг на обработку. Именно результат обработки мозгом аудиоинформации и определяет наше восприятие звука. Необходимо отметить, что ушко у нас два. Мы являемся стереосистемой, а это значит, что, как в данном примере, звук, дойдя до правого уха слушателя, лишь через некоторое время и немного ослабнув, дойдет до левого уха, а значит, мозг получит немножко отличающиеся сигналы, и, обработав их, он позволит слушателю определить направление, в котором находится источник звука, и приблизительно оценить расстояние до него. Помимо таких базовых вещей, следует сказать о том, что мозг очень легко добавляет отсебятины в результат обработки аудиоинформации. Например, вы можете слушать басовую партию рок-концерта на аппаратуре, которая в принципе басы воспроизводить не может. Ваш мозг по косвенным признакам определяет, что басы в данном сигнале должны быть, просто их достраивает, и они вам кажутся. Кроме того, следует отметить то, что два абсолютно с физической точки зрения одинаковых звука окажут на вас совершенно разное психологическое воздействие в зависимости от того, какие звуки вы слышали за мгновение до этого. Иначе музыка не была бы искусством. Искусством игры на нервах. Кроме того, мы также слышим костями. Почитайте историю Людвига ван Бетховена. Не верите, погрузите сухарик. Мы в физиологию и акустические иллюзии не полезем, а сосредоточимся далее лишь на голой физике процесса. Давайте разберемся, какие характеристики звука доступны для восприятия на слух человеку. Так как мы будем иллюстрировать все звуковые явления с помощью гитары, то будем считать, что звук порождается струной. Поэтому в первую очередь нужно разобраться с тем, как колеблется струна. Для начала мы немножко идеализируем ситуацию. То есть мы возьмем некую идеальную струну, натянем ее, абсолютно массивную станину, откачаем воздух, абсолютно тонкими пальчиками возьмемся ровно посерединке, оттянем в этом месте струну и отпустим. Мы будем наблюдать периодические колебания возле точки покоя. Причем струна, эта точка на струне, будет отклоняться от своего первоначального положения на определенное максимальное расстояние. Физики это расстояние называют амплитудой. То есть это очень важная обобщенная характеристика таких колебаний. И раз у нас струна не тратит энергию, то такие колебания будут с одной и той же амплитудой происходить практически вечно. То есть график получится примерно такой. Математики называют его синусоидой, то есть сверху он ограничен как раз вот амплитудой, то есть мы по
горизонтальной оси откладываем время, по вертикальной расстояние от точки покоя. И вот в идеальном случае график будет такой, незатухающее колебание. В реальности, конечно, все не так. То есть струна тратит энергию, она и нагревается, и деку гитары раскачивает, и, конечно же, создает вокруг себя периодические сжатия, разрежение воздуха, то есть издает звук, поэтому довольно быстро теряет энергию. Амплитуда колебаний струны быстро затухает во времени. Но это и неплохо, потому что иначе гитаристам бы приходилось глушить струны принудительно, а так они прекрасно глохнут сами собой. Если вы какое-то время понаблюдаете за струной, вы увидите довольно любопытную вещь. Оказывается, количество полных колебаний струны в единицу времени с течением времени остается неизменным. Что бы это значило? Ну, например, где-нибудь в начале эксперимента вы возьмете и измерите, за какое время совершается одно полное колебание. В будущем вы можете посмотреть, сколько колебаний происходит за то же самое время. Одно, не больше и не меньше. Это называется собственная частота колебаний тела, и она имеет свойство сохраняться неизменной с течением времени. Что это значит для нас? Это значит, что, например, гитарная струна, которая натягивается колком, от натяжения струны как раз зависит ее собственная частота. Натянули сильнее, струна начнет колебаться чаще, натянули послабже, станет колебаться медленнее. Меньшее количество колебаний в секунду будет совершать. Да, кстати говоря, частота – это физическая характеристика, то есть в физике ввели единицу измерения частоты, это герц, то есть герц – это количество полных колебаний в 1 секунду. Давайте на графике посмотрим, чтобы было понятно. Вот, например, колебания с частотой 1 Гц. Для них характерно, что одно полное колебание совершается в 1 секунду. Для колебаний с частотой 2 Гц, соответственно, 2 полных колебания в секунду совершается. 3 Гц, 3 полных колебания. Понятно. Не обязательно, конечно, целое количество колебаний должно в секунду укладываться. То есть можете вполне там за каким-нибудь маятником понаблюдать, посчитать, что, например, 30 раз качнулся в минуту. Да? А это значит, что в секунду он полколебания совершает, то есть частота его колебаний там, полгерца. Это нормально абсолютно. В отношении человека надо сказать, что среднестатистический, опять же, человек воспринимает звуки с частотами от 16 Гц до 20 тысяч Гц. Значит, то, что звуки с частотой ниже 16 Гц называется инфразвуками. Например, их слоны прекрасно слышат. Свыше 20 тысяч Гц ультразвуки человек не слышит, собаки, например, слышат. До определенного предела, конечно же, но тем не менее. Любая бытовая аппаратура, аудиоаппаратура имеет частотные характеристики. Возьмите хоть динамики, там диапазон воспроизводимых частот можно видеть. Микрофончик, например, диапазон воспринимаемых частот. Ну вот у данного микрофончика получается от 30 Гц до 18 тысяч Гц. То есть в целом человеческий диапазон, в котором самое интересное происходит, этот микрофончик ловит. Конечно, и громкость, и высоту звука человек воспринимает весьма образно. Человек не датчик и, естественно, числами в своем восприятии точно не оперирует. Хотите напугать знакомого музыканта, попросите его: извлеките-ка мне, батенька, из гитары звук в 440 Гц, что-то не слыхал давно. Определить, сколько раз у него в ухе качнулась барабанная перепонка, не в состоянии ни один человек. Люди имеют дело с образом, с ощущением высоты. И лишь немногие могут запомнить это ощущение и через какое-то время, если этот звук воспроизведен, вторично узнать его. Такая способность называется абсолютным музыкальным слухом. И есть не у каждого человека.
Надо сказать, что музыканты работают с ограниченным набором музыкальных звуков. Высота, а точнее частота основного тона, которых определяется по строгим математическим правилам. Естественно, запоминать частоту для каждого музыкального звука – это совсем не гуманно по отношению к музыкантам, поэтому для этих целей, для удобства используется специальная система обозначений. Конечно же, это ноты. И грамотного музыканта ваша просьба сыграть на гитаре 440 Гц может и не напугать. Для него это всего лишь нота ля первой октавы. Частота в 440 Гц за нотой ля первой октавы закреплена международным стандартом. Это стандарт ISO 16. ISO – это аббревиатурка от английского International Organization for Standardization, то есть Международная организация по стандартизации. Сама частота в 440 Гц также называется в народе штутгартской высотой. Зная ее, вы легко, и формулы, конечно же, можете рассчитать для каждой ноты частоту основного тона. Подошло время для экспериментов. Достаньте гитару, если она у вас есть, чтобы провести все эксперименты своими руками. Мы разобрались, что если щипнуть струну, то она начнет колебаться с некоторой постоянной частотой и, следовательно, издавать звук определенной высоты. Эта частота называется собственной частотой колебания струны. Как ее можно изменить? Есть два основных параметра, от которых она зависит. Первый – это сила натяжения струны. Тут зависимость прямая. Если увеличим силу натяжения, то увеличится и частота. Ну а второй параметр – это длина звучащей части струны. Тут зависимость обратная. Если уменьшим длину струны, естественно, оставив натяжение прежним, то частота увеличится. Например, укоротили струну вдвое, частота увеличилась в 2 раза. Все это нашло отражение в конструкции гитары. До того, как играть, гитару настраивают. То есть все струны натягиваются колками на определенную высоту звука. На какую именно, пока не важно, этот вопрос оставим за скобками. В ходе игры колок уже не трогают. Впрочем, люди редкого таланта и мастерства, конечно, крутят колок во время игры, но это уже вершины творчества. Уже играя, гитарист, прижимая струну пальцем к металлическому ладовому порожку, практически мгновенно меняет длину звучащей части струны в нужной пропорции, и при этом натяжение струны практически не меняется. Пришло время сказать, что колебания струны немного сложнее на самом деле. Конечно, струна совершает колебания по всей длине. Для симметричности нарисуем пунктирчиком. Эти колебания тем самым дают нам звук, который называется основным тоном. Обозначим частоту основного тона омега первая. Но также колеблются половинки струны. Я уже заранее отметил себе точечки, чтобы было проще рисовать. Половина струны. Колеблются половинки в противофазе и абсолютно независимо, можно сказать, относительно других частичек струны. Колеблются третьи части. Колеблются четверти струны. Ну, не буду уже рисовать. Ну, давайте еще пятые части струны. Шестые, седьмые
Ну и так далее в теории, в общем-то, до бесконечности. Струна издает смеси звуков, но звуков не абы каких. Колебания по всей длине порождает звук, который называется основным тоном. И его частоту мы обозначили в самом начале за омега-1. Это самый низкий звук в издаваемой струной смеси звуков. Колебания половинок струны дадут нам удвоенную частоту основного тона и будут порождать соответствующие призвуки. Мы уже знаем почему. Натяжение струны не изменилось, а звучащая часть струны стала короче в 2 раза. Стало быть, третьей части струны подмешает нам призвуки на утроенной частоте основного тона, четвертинки на частоте в 4 раза выше частоты основного тона. И так далее. Стало быть, струна издаст смесь из основного тона и призвуков, частота которых в 2, 3, 4, 5 и так далее раз больше частоты основного тона. Такие призвуки к основному тону называются обертонами. Ну, раз уж мы задвигаем тему под вывеской музыкального физмата, сделаем, наконец, приятно математикам и физикам. Нарисуем формулу зависимости амплитуды от времени. Определяться она будет у нас как суммой бесконечных синусоидальных сигнальчиков, каждый из которых имеет некоторую амплитуду, возможно, имеет некоторый сдвиг по фазе, но самое замечательное, что каждый вклад работает на частоте, кратной частоте основного тона. Также нам стоит обратить внимание на узлы колебаний для обертонов. Например, в серединке струны находится единственный узел. Если убрать все остальные колебания, то в этом узле струна фактически покоится. Как видно, для половинок струны имеется единственный узел, для третей 2 узла, четвертей 3, ну и так далее. Возьмем гитару и убедимся в том, что в зависимости от места щипка струны меняется громкость отдельных призвуков, и хоть мы узнаем основной тон, но окрашен он обертонами по-разному. Отдельный эксперимент будет состоять из 2 этапов. Этап 1. Мы ущипнем струну и дадим ей звучать свободно. При этом обратим внимание на свои слуховые ощущения и на амплитуду колебаний струны, который будет видно даже невооруженным глазом. Этап 2. Мы снова ущипнем струну в том же месте, но практически сразу же на краткий миг коснемся звучащей струны прямо над 12-м ладовым порожком. Надо отметить, что над 12-м ладовым порожком находится середина струны. При этом мы обратим внимание на то, как изменится звук после касания. Что такое порожки и как их считать? Ладовые порожки — это металлические вставки поперек грифа. Верхний порожек, на который опирается струна, он, кстати, костяной, считается нулевым. Далее считаем от него 1, 2, 3, 4 и так далее. Чтобы каждый раз не считать, производитель на грифе ставит отметки. Обычно на 5, 7, 9, 12 ладах. У каждого по-разному. На некоторых гитарах не прямо на грифе, а сверху грифа, как на этой. У кого гитара классическая, им вообще просто. У них линия обечайки выходит ровно на 12-й ладовый порожек или на середину струны. На гитаре эстрадной с остальными струнами, или как еще говорят, на акустике, обечайка обычно выходит на 14-й ладовый порожек. Ну, сориентируйтесь, короче, в крайнем случае линейкой или рулеткой середину струны найдите, этого будет достаточно. Значит, мы проведем такой эксперимент из 2 этапов трижды, меняя место щипка. В первом случае мы будем щипать над 12-м ладом, то есть ровно за серединку, возле розетки, где обычно играют, и в непосредственной близости от подставки или от нижнего порожка. Чтобы звук стал ярче, можно использовать медиатор или отрастить ногти на правой руке. Также мы заглушим все струны,
кроме шестой, на которой будем играть, мягко положив на них пальцы левой руки, чтобы шестая у нас свободно звучала, а все остальные нет. Итак, эксперимент первый. Щипок на середине струны. Мы ущипнули струну за середину, и самым амплитудным у нас получился основной тон. Это не только слышно, но и хорошо видно. Остальным призвукам досталось не так уж много энергии, и амплитуда их мала. Звучат они тихо. Поэтому звук получился как у варгана, окраски основного тона почти нет, призвуки слишком тихие. Когда мы коснулись пальцем узла в середине струны, у нас угасли все колебания, не имеющие узла в этой точке. То есть пропал основной тон. Пропали обертоны на третьей струны, на пятой части струны. То есть остались у нас только колебания половинок, четвертинок, шестеринок, восьмеринок и так далее. Остальные призвуки у нас угасли. Ну и так как, конечно, небольшая часть энергии основного тона все-таки перераспределилась, но большая часть ушла в нагрев струны и нашего пальца. Звук практически сразу угас. Эксперимент 2. Щипок у розетки. Щипок у розетки, где обычно играют гитаристы, дает бархатный, окрашенный обертонами звук. Сместив щипок от середины, мы добились того, что теперь колебания половинки и третьей струны стали более амплитудными. Размах колебаний над 12-м ладом визуально теперь небольшой. Значительная часть энергии ушла в обертоны. Касание струны над 12-м ладом, то есть над серединкой, порождает так называемый флажолет. То есть звук после касания изменился, но он довольно сильный и протяжный. Как и прежде, касанием серединного узла мы отфильтровали все колебания, не имеющие узла в этой точке. Но оставшиеся обертоны продолжают делать свое дело и порождают очень интересный звук. Эксперимент 3. Щипок у подставки. У нижнего порожка звук получается резкий, металлический. Не просто так электрогитаристы именно в этом месте рубят металл. Большая часть энергии щипка уйдет в высокочастотные обертоны. Отфильтровав основной тон и часть обертонов, мы опять сыграем теперь довольно визгливый флажолет. Все, что было сейчас нарисовано, в какой-то мере объясняет, что происходит с отдельной струной, если ущипнуть ее в разных местах. А вот то, что мы услышим, немного другая песня. Акустическая гитара звучит громко и протяжно благодаря резонатору, состоящему из обечайки, верхней и нижней дек. И то, какие призвуки, создаваемые струной, мы услышим громко, а какие нет, зависит в первую очередь от резонатора. Именно он, по сути дела, определяет обертонную окраску звука, то есть создает индивидуальный голос гитары.
поставьте одинаковые струны на гитары разных моделей, настройте их одинаково и убедитесь, что звучат они по-разному. На голос гитары в первую очередь влияет материал, из которого изготовлен резонатор. То есть колебания струны — это, конечно, основа основ, но отношение к этой основе у каждой гитары разное. Поговорим о флажолетах. Флажолет — это способ извлечения звука, в котором отфильтрованы основной тон и большая часть обертонов. В наших предыдущих экспериментах мы уже наслушались звуков, в которых касанием пальца фильтровались все призвуки, кроме тех, которые порождаются колебаниями струны с узлом в середине. То есть, касаясь пальцем серединки звучащей струны, мы глушили все частоты, не кратные 2, 4, 6, 8 частот основного тона. Можно ли сделать так, чтобы звучал сразу фильтрованный звук, а не сначала дикий и только после касания фильтрованный, который нам нужен? Оказывается, можно. Просто нужно коснуться пальцем левой руки узла, например, поставить палец в серединку струны, щипнуть струну и тут же убрать палец. Сыграем в узле на середине первой струны, над 12-м ладовым порожком, напомню. Сначала нефильтрованный звук, послушаем. Теперь флажолет. Касаемся пальчиком левой руки, правой извлекаем звук и отпускаем. Тут, конечно, нужно немножко попрактиковаться. Касание узла должно быть легким, сильно давить струну не надо. Ну и задержите палец чуть дольше, звук получится слабым. Уберете рано, может прорезаться основной тон. Сами поэкспериментируйте с местом щипка. Вдруг чего услышите интересного. Обратите внимание, что если вы промажете левым пальцем мимо узла, то извлечь ожидаемый звук не получится. Ну, попробуйте достать флажолет, например, на 11-м ладу вместо 12-го. Итак, вот у нас серединка на 12-м. Флажолет звучит. Если мы попробуем сыграть, касаясь струны над 11-м ладом, результат не очень. Над 12-м ладом флажолет по-прежнему сидит. Буквоеды скажут, мол, так ведь узлов бесконечно много. Сам же сказал, что струну на части можно делить сколь угодно. Куда ни ткни, значит будет какой-то узел. Ну, это да. Но на практике маленький кусочек струны громкий звук по определению произвести не может. И получается так, как с сусликом. Он вроде есть, но его не видно. Да, и мы не говорим сейчас про электрогитару. Она-то может визжать от касания струны практически в любом месте. Визжать как, Пушного спросите, как кто. А вот на акустике довольно громкий флажолет можно добыть в узле на 3-й струны. Узел можно найти над 7-м ладовым порожком. Напомню, верхний порожек костяной нулевой, далее 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Обычно на 7-м ладу ставятся отметочки на гитаре либо на грифе, либо вот здесь сверху точечка стоит. То есть 7-й лад — это пространство между 6-м и 7-м ладовым порожком. Так вот, над 7-м ладовым порожком находится треть струны. На самом деле не совсем треть, но погрешность настолько мала по сравнению с вашей подушечкой вашего пальца, что это очень хороший ориентир. Давайте попробуем сыграть. То есть довольно высокий, протяжный, красивый звук. Но тут можно нарваться на новую неприятность при игре флажолетов, так как узлов, делящих струну на 3 части, в общем-то 2, то есть первый, как мы разобрались, примерно над 7-м ладовым порожком, ну а второй должен находиться где-то посерединке оставшегося участка струны, да, ну вот примерно вот здесь.
то если вы начнете делать щипок правой рукой в узле, во втором узле, то вся энергия пойдет в тепло, а не в звук. К сожалению, узел — это точка покоя. Ну и результаты будут невнятные. Давайте попробуем. Ну, да. При тех же усилиях громкость различается. Ну, в общем, не щиплите за узел, и будет вам счастье. Четверть струны можно найти над пятым ладовым порожком. Это тоже, правда, не совсем четверть, но погрешностью можно пренебречь, ориентир хороший. Там играть еще сложнее. Ну, во-первых, с местом щипка ошибиться можно, да и сам по себе звук получается тихий. Мы до сих пор касались узлов на открытой струне, помогали себе левой рукой. В общем, такие флажолеты называются натуральными. Ну, их как-то, конечно, маловато. 6 струн, 6 узлов на середине струны, 6 узлов на третьей, 6 узлов на четверти. В остальных узлах попробуй добудь. Так что получается 18 натуральных вариантов. Даешь больше флажолетов? Даешь. Кроме натуральных, есть еще флажолеты, которые называются искусственными. Почему искусственными? Так на открытой струне продукт получается натуральный, качественный. А вот на зажатой, стало быть, искусственный, вообще генетически модифицированный. Как играть, если я уже левой рукой, например, струну зажал на каком-то ладу? Тут два вопроса возникает. Первый, где узлы искать на оставшемся отрезке струны? И второй, где третью руку взять, чтобы узел затыкать? Оказывается, жить можно. Допустим, я струну зажал на втором ладу, то есть она оперлась на второй ладовый порожек. Тогда, во-первых, все узлы также сместились на 2 лада. И теперь второй ладовый порожек служит опорой для струны, стало быть, стал верхним или нулевым, и все отсчеты пойдут от него. Стало быть, флажолет, узел серединный, переехал у нас на 14-й ладовый порожек, естественно, в абсолютных координатах, сместившись также на 2 лада. Во-вторых, теперь сжать узел и щипать струну придется одной правой. Это тоже решаемо. Как это делается? То есть вот у меня зажата первая струна на втором ладу левой рукой. Значит, обычно указательный палец ставят на узел, а из тех пальчиков, которые остались, одним из них подщипывают струну. Ну, например, то есть я помню, что у меня над 14 ладом порожком серединный узел находится, ставлю указательный палец на узел, подергиваю, например, мизинцем. Получилось. Есть балалаечный способ, так называемый, то есть вместо указательного ставят большой пальчик на узел и также пытаются поддернуть каким-нибудь из оставшихся пальчиков. Он тоже работает, но почему-то гитаристы его не очень любят, но, в общем-то, решать вам. Ну и, наконец, нужно сказать о таком явлении, как резонанс. Если вы ущипнете струну, собственная частота колебаний которой совпадает с собственной частотой второй струны, то вторая струна тоже зазвучит. Она как бы заведется от первой ущипнутой струны через корпус гитары. У меня в руках гитара уже настроена классическим строем, то есть ми, си, соль, ре, ля, ми. И в этом случае я точно могу сказать, что шестая струна ми, фа, через 2 лада соль, через 2 лада ля, на пятом ладу будет издавать ноту ля большой октавы, то есть производить колебания основного тона с частотой в 110 Гц. На ту же ноту в классическом строе настроена и открытая пятая струна. То есть собственные частоты шестой струны, зажатой на пятом ладу,
и открытой пятой струны совпадают. Струны настроены в резонанс, а звучат, как скажут музыканты, в унисон. Эксперимент у нас будет простой. Зажмем шестую струну на пятом ладу и энергично ущипнем. Сразу заглушим, положив большой палец, и убедимся, что звук по-прежнему идет, пока мы не коснемся пятой струны, не заглушим ее таким образом. Попробуем. Энергично играем. Как заводится пятая струна, можно наблюдать визуально. Иногда появившийся резонансный призвук настолько мешает самой музыке, что его приходится глушить явно. Я попробую привести максимально простой пример. Мы сыграем два последовательных звука на шестой струне. Сначала на пятом ладу, потом на шестом, подряд. Но сначала мы сыграем с заглушенной пятой струной, а потом с открытой, то есть резонирующей. Чтобы не ломать пальцы и чтобы эксперимент был доступен всем, предлагаю пятую струну заглушить подходящим предметом, всунув его между четвертой и пятой струной. Таким образом колебаться она не будет. Итак, пробуем. На пятом ладу, а потом сразу на шестом. Ну, вот такая музыка. Вынимаем глушитель. И повторяем то же самое. Еще разик. Что произошло, это уже сказка про консонансы и диссонансы, но это как-нибудь в другой раз. Что ж, вот мы изучили несколько важных черт характера такой капризной натуры, как струна. Надеюсь, что это кому-то упростит дальнейшую совместную жизнь с гитарой. Экспериментируйте, ищите свой звук. Пока!